попали на мой канал Котик Алина, и надеюсь, меня слышно. И, короче, сегодня влог в Москве, как я буду кататься на теплоходе. И я очень надеюсь, что меня очень хорошо слышно, что сейчас мы находимся на Красной площади. Мы заходили в БУМ, я там ела мороженку за 100 рублей. И, в общем-то, сейчас мы будем гулять. И сейчас идем мы на теплоход. В общем-то, все будет в влоге, так что смотрите до конца, и я надеюсь, меня очень хорошо слышно. Ребята, не знаю, видно ли меня, но нам дали какие-то цветочки, и они пахнут духами, очень вкусно. Реально очень В общем-то, ребята, я не знаю, было ли вам видно, но я вам покажу еще раз. Вот такие вот розочки. Не очень вкусно. Ребята, просто посмотрите, какая красота наверху. Там все пропитывается. Вот. Ребят, в общем-то, мы сейчас идем на метро. Это самое уже выключила. Мы сейчас, походу, едем на лестнице. Нам сейчас на лестнице? Коленочка, телефон. Возьмем порцию картошки фри, нам что ли попивать тепло? Алинки, спрайт или что-то в этом духе, да? В общем-то, ребят, Краснота меня печень раздражает. Сейчас покатаемся. Нет, давай не будем фотографироваться. Память. Вверх по смотровой площадке на Воробьевых. Она уже работает, но пока только в специальном режиме. Обещали ее открыть после чемпионата мира по футболу.